блядь! Все, пизда. Зашибись. Вот куда ты едешь, а? Язык, дети не могли посещать венгерские школы, студенты не могли учиться на родном языке в университетах. И в конце войны, может быть, об этом наши слушатели меньше всего знают. Южноморские города и села Закарпатской Украины. Говна кусок, блядь, так это пизда какая-то с воротником лохматым была. Куда ты летишь-то, пиздец. Нет, вот светофор. Да, я тебе говорю. На российскую курорту, ну, конечно, Но они ездили до видеоподорожания. Ну, кто-то ездил и до подорожания. Мне кажется, что... 行驶5.1公里，然后前往右侧匝道至行政系统交流道。他们红色奥迪4分的这个。Весь мир в сеточку. Да. Хуя. Это... Пиздец.
дело. Ебать, нахуй. Ёб твою мать, стой. Господи. Небольшой художественный очерк об Атрунском поле. Я согласился. Ульянский принес мне этот очерк. Он написал его синим карандашом на обороте железнодорожной накладной. Твою дивизию, блин. Ты же поворотники включил, хрена он. Блять! Смотри. И автобус. Ёб твою же мать. Жесть. Там пешеход хотел дорогу перейти, тачки затормозили, а эти не успели. Что делаем? Задел все-таки, да? Пошел. Что, теперь елка здесь, возле вас будет? Ничего не дают. Это ж надо. Да, блядь, этот навстречу. Давай. Опачки. Ой, мама. Есть нахуй, там в очко еще уебать. Хоть до нас не долетели. А у меня тут я, блядь, пытался снять, так и двинул. Смотри, ёб твою мать! Ах, ёбаный твой рот, блядь! Тебя хуй несет! Ты дурак!
Блин. Надо же маме подарок купить. Маме подарок купить? На фозе сможем? 在抵达位于右侧的中化北路230。Есть она. Тебе могу прямо выслать ее. Она в этой же папке, которую ты у Николаевича скопировала. Тормози. Здесь вставай. Вот там дальше. Включай лайк. Здесь тормози. Включай лайк. Максимально укрепить рубль, чтобы он был конкурентно устойчив и не подвержен колебаниям влияния. Блять, да что такое, ебаный в рот? Еще в послании федерального... Человек считает, что он может изменить мир, каким-то образом улучшить его, а в группе... Wow.
家的告知你。Нифига себе. Бля. Что получилось? Женщина за рулем. 的做法是主约加上。哎呦！刚叔呢？那还老抓啊？然后那怎么办？要叫消防队吗？哎呦！啊你呢？要叫消防队还是怎样？报警？不用啦，那个剪一剪就好了。不是啊，今麦哦，伊那安尼都无错诶，那怎么办？要去帮他剪吗？爸，你小心旁边。Дорогие миллионы, хотим мы поговорить с вами об именах. Вроде бы избитых тем все давно уже было проговорено и так далее и тому подобное. Есть закоулочки, заковырочки. Ёбаный в рот, блядь! Пидорас, сука, напугал, падла, блядь! Вот урод, а!
чекай, бо я тут в аварію попав. К федеральному материнскому капиталу при рождении второго и последующих детей. Сертификаты на материнский капитал получили уже более 98 тысяч матерей. Тихо, чувак, стой. Бля, я ударила. Соглашение о сотрудничестве между государственным университетом Бля, теперь Тугна как и и ко Высшим мне ехать? институтом технологий. Да, это раз. Ой, машина разбилась передо мной, Валя. Ой, блядь, что тут творится-то вообще? Все, пока, Валь, давай, пока. А. Блядь. Овца ебаная! Ты хоть видишь, куда ты идешь-то, блядь?
бесит вот это всегда. Столкнулись. Слава! Баран тупой. Все херня какой-то. Охуел, что ли, блядь? Крыса, блядь, ебучая, блядь, а? Ты чё, ебать его рот, блядь? Гандон, блядь, выебанный, блядь. Петербург. Ну не знаю. У него что-то, то ли он телефон не заряжает, то ли что, у него что-то бабушка ругается все время абонент. Ой, мама, Юра. А что это такое было? Стой, тормози. Блядь, сука, вот тебе Бог рассказал, блядь. Вейкап-колл радио дает возможность послушать микс, сыгранный вживую Саймоном, адресованный именно тебе. Да. Ослина, блядь. Ну хули ты встал, блядь? Нихуя!
哎，有一个车位。哦，你看，自己摔，有没有好厉害？Пятница же. Вот что творят, а. Ой, ни хрена себе.
историю нашла, и он сам тоже так же его именовали «Друг народа». Причем эта газета была направлена исключительно на призывы к террору. То есть он сначала Твою мать, урод, сука, очкастый. Заворачивайся, Сереж. Тихо, тихо. У него была... Он едет. Некультурно как-то.